Проект виходить за підтримки Віктора Молодого, Діджиску. Вітаю, мене звати Євген Трофімов і сьогодні ми продовжуємо огляд школи діджеїв. Так, хлопці, я вас вітаю сьогодні. Нарешті з горем пополам ми дійшли не знаю на щастя чи на горе до фіналу. А, сьогодні я гадаю, вже як вам відомо, школу діджеїв покине два учасники її. Так і у нас сьогодні буде відоме ім'я переможця. А, скажіть чесно, хвилюєтесь? Хвилюєшся? Є, хвиля. А ти. Обов'язково, не без цього. Ну добре, тоді, щоб трішки зменшити хвилювання, гадаю, потрібно вже починати і виходити за діжей плейс. Але для початку я вам представлю наше журі. І так постійний член журі, який постійно сидить. Ви його вже добре і гарно знаєте. Це діджей Полосмайл. Також не менш відомий член журі у місті Борисполі. Так, не менш відомий діджей Борисполі, Діджей Клубок. Ну і один із найкращих трансдіжів України. А, голова журі діджей Enti Power. Так, ну що ж, а, у вас а, перед початком а, був час для того, аби визначитись, хто буде йти першим. І я як зрозумів, що на Юрія Кузьменко випало жеребкування. То, тоді прошу, будь ласка, виходьте за Діджей Плейс. Сьогодні ми всі граємо по 6 треків. DJ Скло! я смотрел все выступления до этого держи школы хотя у меня здесь жюри не было э, в курсе по поводу э, сведенных треков под один ритм а также написанных на бумажечке плюс минусики да да и тп э, значит вот мы у парня забрали это все но ну, эти все бумажечки там которые написаны да по поводу э, музыки подборки э, музыка разноплановая конечно. Ну, в принципе, как бы, ну, нормально. Но если э, человек будет выступать на стадионе, я думаю, людей не порадует особо. Э, по поводу сведения, значит так, первых два трека, это было сведение в проигрышах. Все остальные, это было просто расходники. А зараз на смену Юрий Кузьменко став за диджей плейс Вадим Кужелюк. Побачим, как же он отыграет свою партию, а потом запытаем у жюри, все ж таки, на какую оценку он заслуживает. Будь ласка, чи хвилюєшся, ты сегодня за своих учасників, адже сьогодні буде відомо ім'я переможця, який уже буде грати 27 числа на міському стадионе, на День Молоді. Нет, я абсолютно не волнуюсь. А твои прогнозы? Кто сегодня может перемогти? Еще я не знаю, отыграл только один человек. Мы сейчас послушаем еще двух. И тогда будет уже что-то видно. Картина, которая вырисовывается. Пока тяжело сказать. А с профессийной точки зору, куда можно оценку Юрию Кузьменко, и Кити кино с DJ Place? Ну, как для начинающего 4 с плюсом. А чем он? Ну, он хорошо сводил треки, правда, у него э, пару было, то есть по нулям печи стояли, то есть BPM одинаков, но он подтвердил то, что он что-то может э, следующими треками, которые абсолютно были в разных э, темпах, и он их свел и красиво вывел. Э -э, значит, Вадиму ставлю 5, мне очень понравилось его сведение, он меня очень порадовал, э -э, плюс музыкальный материал, э -э, постановка сета. Все было супер, ставлю 5. А, значит, я хотел бы, конечно, поставить бы оценку 4, но а, мне очень понравилась одна фишка, когда а, в процессе сведения он использовал очень классно в тему эффекты. из -за того ставлю оценку 5. А, сведение, конечно, один трещик был немножечко расходничок, но это так себе плюс-минус. Все остальное музыка, сведение отлично, оценка 5. DJ School. проект виходить за підтримки Віктора Молодого. А нарешті за DJ жиплейс вийшов останній наш учасник Вадима Кожелюка. Змінив Вадим Андрієвський. Юра, скажи, пожалуйста, чи что ты, який зробив помилки під час того, как Да, конечно, у меня было много ошибок, я волновался. Ну, я их признаю. Ну, а найсуттєвіша твоя помилка, це яка? Самое главное, ну, во-первых, я повторил трек, потому что, потому что протыкал, Ну, а вторая ошибка, ну, даже не знаю, думаю, по сведению у меня, в принципе, все было нормально, но вот судьи Увидели, що у мене було два треки в одній швидкості, то є це вже оцінили. Зрозуміло, слухай, от за дистибальною школою, якби ти був членом жирі, так. Як би ти себе оцінив сам? Думаю, на п'ятерочку. Так, ну що, хлопці, я вас вітаю. Нарешті все ж таки у нас фінал, нарешті ви відіграли. Дійсно, ви надзвичайно виросли, і кожен із вас заслуговує право на звання. Переможця проекту школа дешево, але все ж таки у нас правила одни для всех, тому зараз я передаю слово нашему жюри и вони уже сделают выставок, Залишиться только один. значит так друзья, чего хочу вам сказать, значит первый участник, у которого я забрал э, э, бумажечки с написанными печами, он отыграл очень плохо, абсолютно, ну как бы э, первые два трека были оседлённых по проигрышам все остальные были сведены просто расходники. Это раз. Значит, второй человек, который играл у нас здесь. Первый трек был немножечко расходняк. Музыка, в принципе, подборка очень неплохая. Это радует. Плюс эффекты. Ставлю плюс 5 баллов. Значит, третий, самый последний человек, который у нас играл. С яркой футболкой такой зеленой. Музыка, подборка очень классная. Но э, три твоих расходника убили просто толпу напрочь. Все ставлю три с плюсом. Значит, первый у нас играл Юра. Юра отыграл, конечно, хуже, чем всегда. Мне не очень понравилось Вадим Андреевский. Мне очень понравилась подача микса, то есть музыка была насколько подобранной, было просто супер. Но обратно же, насчет сведения, мне не сильно понравилось. Второй Вадим, мне очень понравилось сведение. И чувство микса у тебя было просто суперским. Ты подобрал треки, то есть все было на уровне. Так, на данный момент мы можем определить победителя. И мы единогласно решили, что это будет а, Вадим Кужелюк. А, все, всем спасибо.